Мне просто случай вспоминается. Я пришел на первое место работы в сервис. И был там закадычный такой механик. Он мне такой показывает: пойдем, Андрюх, я тебе покажу. Открывает свой шкафчик, а у него, знаешь, как витрина магазина. У него в этом шкафчике там жидкости, масла, фильтра, там одно, второе, третье. Она такая, хлоп, закрывает. Вечером отвезу к себе в гараж. И таких шкафчиков он перетаскал, ну, прям громадное количество. Поэтому бывает, да, ну, как бы есть и такое. Вопрос, как бы, как оно у него там появлялось, это ужас. Это, ну, какая-то вот особенность, как бы, этого механика. Но это точно не делается на уровне руководства сервиса.